Всем привет, ребята! Меня зовут Сеня, а это Федя. И вы на канале Просто Так. И сегодня у нас экстремальное запекание на время. Но, слава богу, не нас, как вы могли подумать, а мы будем запекать продукты вот в этой бутерброднице. Слушай, а почему это запекание экстремальное? Потому что у нас есть бумажки, на которых написано время запекания. Это может быть 10 минут, это может быть 1 минута, либо целый час. И самая экстремальность этого челленджа заключается в том, что после часа запекания тебе придется съесть этот продукт, Федя. Ну что, ребята, за такие крутые видеоролики вы просто обязаны подписаться на наш канал и поставить лайк под этим видео, потому что это мотивирует нас снимать новые, крутые и качественные видеоролики. Ну что, Федя, давай, выбирай время. Ова. Я готов. Давай. Махалай. Так, что тебе попалось? 1 минута. Итак, ребята, продукт для Феди — это банан. Ты можешь себе представить запеченный банан? Я его сейчас еще и съем. Сеня, включай таймер. Давай, ровно на 1 минуту. 1, 2, 3. Все, и накрывай его. О, ребята. Пахнет как-то не фонтан, если Пахнет жареным бананом. Еще 50 секунд. Как ты думаешь, что получится? Я думаю, что это получится что-то сладкое, запеченная, непонятная масса, которая будет слегка пованивать. А как ты думаешь, фруктоза, она будет как-то поджариваться? Она вышла из чата. Куда она вышла? Она вышла из чата, фруктоза. Мне кажется, она просто поджарится там и все. Остается 3 секунды. 2, 1. Оба, выключай. Бац. И открываем наш банан. Так, жареный банан в студию, надо его переложить на тарелку, братела. Ну, выглядит очень вкусно, он такой золотистый. Паньк. Так. Выглядит очень вкусно, ребята. Да, иди сюда. Слушайте, ну вроде бы банан пахнет вполне приятно. Горячий. Реально еще очень-очень горячий, но будем его пробовать. Ну, выглядит, ребята, очень вкусно. На вкус тоже прикольно. Да? Да, тепленький бананчик такой, нормально. То есть вкус вообще никак не изменился банана? Нет, просто он теплый. Ну, я думаю, что это просто потому, что мы запекали всего 1 минуту. Если бы запекали 10, вот тогда был бы настоящий результат. Так, теперь попробуем корочку. Нет, надо снизу, наверное, попробовать отковырнуть. О, запеченность банана. Да я что-то даже и не понял. Теперь твоя очередь, поэтому вначале тяни время. Я тебе пока расскажу, что будет участником поджаривания. Огурец. Жареный огурец. И очень бы хотел, чтобы ты вытянул целый час. Мне кажется, что в нем слишком много воды, и он вообще не поджарится, а просто высушится. Посмотрим. Итак, сколько мне выпало? 1 минута, ребята. За 1 минуту ничего с ним не случится, и он продолжит быть таким же вкусным и сочным. Я включил, закидываю огурец. Поехали. Все. Ждем. Я думаю, что огурец совсем немного потеряет в свойствах и будет просто немного сухой. Оба. Ребята, наш огурец просто как новенький. Благодарю за аппаратуру. Ну-ка прижми его, послушаем, что-то пытается тебе рассказать. Нет. Просто теплый огурец. Поэтому можете смело закидывать ваши огурчики в бутербродницу. Ладно, а теперь следующий продукт. Я думаю, что в Феде попадется либо 10 минут, либо час. И 10 минут. 10 минут! Прямо как я говорил. Ну что, Федосик, твой продукт на этот раунд — это шампиньон, то есть гриб, то есть житель леса, то есть... То есть дайте его сюда. Ставьте таймер на 10 минут. Итак, 10 минут засекается прямо сейчас. Пока шампиньончик. Я думаю, что жареный шампиньон — это не такой уж и плохой вариант. 100%. Их делают очень часто, но не факт, что он прожарится как нужно, а может он просто сгорит и все. Остается 43 секунды, гриб совсем близок. Я думаю что там не угольки, но он выглядит уже не аппетитно, потому что за все это время там было столько дыма и столько вони. Посмотрим, мне кажется, с грибочком все классно, ничем он не будет отличаться от обычного приготовления. Единственное, что его можно облапить
приправить чуть-чуть, там, может быть, чесночка какого-то добавить, а так он будет... А тебе его надо будет пробовать, Федя. И... Ок, все. Вот и таймер прозвучал. Давай смотреть на наш гриб. Ой, как аппетитно. Слушайте, он себя отлично чувствует, кстати. Он выглядит очень вкусно, такой поджаристый, сочный. О, Так, ну-ка, срочно наколоться на вилку. буйно, какой он красивый. Так, слушай. посмотрим, что у нас внутри. А внутри у нас... Он шампиньон? прожарился или он сырой? 100% он прожарился. Ну что, давай пробовать. Если честно, еще очень-очень горячо. Ну как? Если честно, вкусно, нормальный гриб. Очень даже вполне, ребята, можете запекать шампы вот в такой вот тостернице. Кстати, можете написать в комментариях, запекали ли вы шампиньоны или вообще что-то другое, кроме тостов, в тостернице. Сеня, настал твой черед. Оп, Вытягивай да. время. Я выбираю время. Оп. Мгм. И Я уже вижу, что там. 1 час, что бы это ни было, это будет очень-очень невкусно. Итак, это будет сосиска. сосисочка. Сеня, я жду вашего великолепного таймера. Мои сосисочки. Таймер на целый час. Ребята, час. Воу-воу-воу-воу. Я не буду вообще ждать, нажимаю старт. Подожди. Плюс-минус пару секунд в часе абсолютно ничего не решат. Сока шампиньонов. Ну, ждем углей, ждем мясных углей, ребят. Народ, прошло ровно 30 минут, ну окей, 30 минут и 7 секунд. Вы слышите, как они шипят? Эй, не открывай! Давай просто Тише, посмотрим. тише. Слышишь, как шипит? О, они просто превратились в уголь практически. А еще только половина О, времени. смотри, как жирок катается. Еще 29 минут и 25 секунд. Мне кажется, то, что с сосисками произойдет просто непоправимое поджаривание. Вот это, ребята, настоящее экстремальное запекание. Я не знаю, как я буду это есть. Мне кажется, это такая гадость. Это просто то же самое, что съесть уголь. Ребята, время почти закончилось. Я надеюсь, скоро закончится эта вонь. Сеня, Она быстрее. просто ужасная. Потому что если кто-то зайдет в нашу студию, тут стоит такой мерзкий запах. Давай, выключай, Федя, бутербродницу. Быстрее. Кто-нибудь хочет жирок от сосисочек? Они просто сухие, как камень. Вы когда-нибудь видели, чтобы сосиска вот так вот стучала? Нет, Это я думаю, просто никто жесть. из наших подписчиков, у него не хватало мозгов час жарить сосиску в бутерброднице. Ну, ребята, с Богом. Фу, какая гадость. Какая гадость. Мне кажется, их надо съесть две. Как вы считаете? Их же все-таки две жарилось. Так бы мы... Фу, я могу вот это доесть и все, больше не буду. Как будто ешь уголь. Просто что-то сгорело, и ты это ешь. Супер важный продукт — крабовая палочка. Вообще, кстати, чтобы вы знали, там от краба вообще ничего нет. Это какая-то там паста сурими, фарш из рыбьих отходов. Так что... Да, это максимальная гадость. Но мы ее сегодня попробуем. Запеченную. И сейчас мы узнаем, на сколько минут. Достать время. Оба. Крабовая палочка попадает на 10 минут. Фу, какая гадость. Так, я ни лишней секунды ей не добавлю, поэтому ставь вначале таймер. Ребята, таймер на 10 минут. Раз, два, время пошло. Накрываем получше, поплотнее. И ждем. Так, крабовая палочка подошла к концу. Воняет уже в студии так. Уже все тут Открывай. намешалось. О, фу. Ой, она... Какая это гадость, ребята. Выглядит очень противно. О, да, тебе нужно это съесть. О, Федя, давай. Фу, и как, вкусно? Фу, мне кажется, ребята, в этот раз Федя хуже, чем мне. Потому что морепродукты, еще и жареные, еще и на 10 минут в жире от сосисок. Это просто ужасная комбо. Вонючий челлендж продолжается. Фу. О, да, я вытаскиваю время. Оп, 1 час. Красная надпись. И мой продукт это
Хлебушек. Хлебушек очень часто жарят, особенно в жире от сосисок и морепродуктов. Его жарят чаще всего. Стоп, нам нужен точно, таймер. Таймер на целый час, ребята. Мне кажется, он зажарится просто вот до таких вот размеров. Окей, ребята, 1 час. Время пошло. Включаем и... Ой-ой-ой, она горячая. Остаются считанные секунды до того, как мой хлебушек приготовится. 3, 2, 1. Все. Время закончилось. Открываем нашу бутербродницу. И хлеб выглядит не очень аппетитно, но мне придется его съесть в любом случае, как бы он ни выглядел. Так, вилочка. Накалываю свой вкуснейший поджаренный хлебушек. И я думаю, вообще не стоит медлить, можно просто пробовать. Он горячий и... он очень сухой. Это уже не хлеб, это сухарь какой-то с кусками угля. Я не думаю, что все так плохо, если честно. Это хлеб. Что, вы не жарили хлеб на костре? Ты просто не пробовал то, что час жарилось. Попробуй. А я возьму второй кусочек. Давай. Ну и что? Вкусно? Фу, нет, какой-то он... Вот именно, на вкус как будто ешь костер, реально. И теперь контрольный продукт сегодняшнего выпуска. Это кусочек сыра. Но Сырочек. самое главное это время. Пам-пам-пам. Давай, доставай. И у нас опять час. Просто вы представляете, что случится с сыром за час? Он же плавится буквально за минуту. Час начался. О, это будет очень вкусный сырок, ребята. А Нет. главное, зажаристый. Ребята, остаются буквально последние секунды до того, как наш сыр полностью приготовится и Федя его отведает. 4, 3, 2, 1. Там что-то бурлит и что-то дымит. Я готов открыть. Так, выключай сразу розетку, Давай, чтобы она давай. не продолжала. И... Открывай. О, выглядит не очень. Он аппетитно. кипит, бурлит, смотрите, какая корочка. Там под ней происходит просто какое-то жерло вулкана. О, на что это похоже, ребят? Мне похоже на какие-то гейзеры или что это вообще Слушай, такое? ну сейчас его есть точно нельзя, пока он не остынет, потому что, ну, чувак, я обожгу внутренние Не, ну, органы. согласен, поэтому... Дорогой подписчик, вот когда что-то кипит, это есть сразу же нельзя, это будет очень-очень бобо. Слушайте, ну, надеюсь, он чуть-чуть подостыл. Да, видите, сразу как он легко отщелкнулся. Какой он так Правда, засохший немного вообще. шипит все еще. Он как будто деревянный. Воу. Давай. Ну, выглядит, как будто Федя ест просто чипсы. А как на вкус? Удивительно, это не так паскудненько, как кажется. Да? Да, вполне. Лучше, чем хлеб? Лучше, чем все, и не так воняет. Серьезно? Да, Дай тогда я тоже попробую. с этой стороны. Ага. Не, ну меньше укусить нельзя, это же понятно. Ладно, я согласен, неплохо. Хрустит, как чипсы. И на вкус тоже очень классно. Последний продукт был топ в этом выпуске. Это реально неплохой вариант, что можно приготовить в бутерброднице, если у вас есть только сыр. А вы были на канале Просто Так. Меня зовут Сеня. Федя. Пока.